Скала Кашел, или скала Святого Патрика, это полуразрушенный замок XII-XIII веков в городе Кашел, графство Tipperary, Ирландия. Это место окутано легендами. По преданиям, еще в IV веке ирландский вождь Conall Cork основал здесь укрепление. Рассказывают также, что в середине V века сюда прибыл святой Патрик, обративший короля местных земель в христианство. Согласно позднейшим записям, в 964 году скала Кашел была захвачена Брайаном Бору, верховным королем Ирландии, который через 13 лет короновался здесь же. В 1101 году скала Кашел была передана в собственность церкви, после чего она становится религиозным центром и резиденцией епископов. В 1234 году возле замка был построен кафедральный собор. Почти все сохранившиеся сооружения относятся к этому периоду. Во время английской революции в 1647 году скала Кашель была разграблена войсками парламента под предводительством Murrow O'Brien. Многие жители были убиты, духовные святыни разграблены. По свидетельствам историков, погибло около 3000 человек. Жители Кашела искали убежище в стенках замковой церкви, но были сожжены кромвельскими солдатами заживо. С тех пор замок воспринимается в Ирландии как символ настоящего мужества и стойкости духа ирландцев.